представляют итак площадь рынок именно отсюда можно начать любое путешествие во все самые интересные самые такие этно и тематические заведения криивка как называется заведение там где нужно торговаться то есть вы можете покушать и поторговаться я честно говоря, не знаю вот но тут же находится место там где народилась кава вот. Если пойти, если от нее пойти направо, вот туда, вот туда, там вы найдете Маза кафе, там вы найдете э, шоколадницу, где очень дорогой шоколад. Ну, в общем, вот отсюда начинаются все путешествия. Площадь рынок.